обычно во всех педагогических я все названия приобрели классические университеты, но там, где идет подготовка учителей э, математики и физики, везде этот курс присутствует. И обычно он занимает первый, второй семестр. Э, концептуально сегодня ситуация такова, что если мы возьмем э, любые учебники, которые посвящены этому курсу, в общем-то, э, скажем, 80%, к сожалению, с моей точки зрения, уделяется э, изучению языка. Обычно это Паскаль, ну, скажем, некоторые вузы сегодня там переходят на Си или, скажем, на Java. Вот. Но в основном многие сохранили приверженность к языку Pascal. И в основном весь этот курс посвящен изучению языка Pascal, конструкциям этого языка. И, собственно говоря, вот вопросы, связанные именно с умением организовать данные, вопросы, связанные с алгоритмами которые обрабатывают эти данные, изучение вопросов, связанных с эффективностью алгоритмов, которые реализуют доступ к этим данным, этот вопрос, в принципе, остается практически за пределами внимания и преподавателей, и студентов. Мы вот сами как бы там проверяем наших студентов, видим, что 4-5 курс, в принципе, вопросы, что такое эффективность алгоритма, да, скажем, там, сортировки данных, Вопросы, связанные там, с понятием мажорируемости и так далее, это все вопросы, которые для них, ну, собственно говоря, памяти практически не задерживаются. Поэтому мы э, решили, ну так вот сложилось, я просто два года назад в Польше для магистров читал курс, и так сложилось, что у нас есть определенный был инструмент, он не был интегрирован. И сложилась ситуация, при которой, кстати, те же самые ситуации, например, наблюдается и в Польше, когда для студентов вопросы, связанные с эффективностью реализации алгоритмов, остаются вне зоны внимания. В результате мы, ну, не-не-не, не торопись, я скажу, не торопись. В результате возникла идея. Мы давно уже, начиная с 1987 -го года, создали такой инструмент, как э, э, ну мы его называем WebUAP, э, это визуализация алгоритма поиска и сортировки. Э, кстати, э, эту работу, я же говорю, мы еще делали все время и на ДВК, потом на Ямахах, потом перенести на PS пополам. И, э, и в дальнейшем, собственно говоря, мы сделали такой достаточно серьезный э, инструмент, который позволяет визуализировать работу алгоритма. Причем все там работает честно. То есть фактически э, мы разработали собственный интерпретатор языка Паскаль, который позволяет на основе алгоритма, который пишет студент или преподаватель, позволяет его соответствующим образом интерпретировать, создавать зону представления работы этого алгоритма. Таким образом мы можем видеть как действительно происходит, скажем, поиск элемента или сортировка того или иного массива, и нас видеть, как, например, какая разница между параметрами значениями, параметрами переменными, видеть работу рекурсии, видеть работу стека и так далее. Но мы все-таки, вот этот момент был сделан достаточно сильно, мы сейчас это все увидим, я просто, ну, такой вот интервью сделаю, но мы поняли, что вот важный момент, который связан с тем, действительно, а как оценить? Вот, скажем, есть там, там пузырьковая сортировка или там, сортировка выбором, но есть, скажем, быстрые сортировки, пирамидальные, там, хара и так далее. И вот а в Польше я, например, ну так случайно, мы наткнулись на ситуацию, что когда мы а, а, вот при задании, скажем, студенты начали считать, а эффективность определяется, скажем, по количеству перестановок и по, ли, по количеству сравнений, это тоже, кстати, любопытный интерес момент сам по себе поскольку если скажем на массивах на статических структурах данных для нас важно и то и другое то на динамических скажем структурах данных для нас важно только скажем количество сравнений и вот мы наткнулись на ситуацию что например пирамидальная сортировка работает практически как n квадрат она работает хуже чем пузырьковая сортировка и вот как раз те моменты которые то есть теоретически там определение мажорируемости все знают что начиная с некого n и так далее а вот, например, ситуация, когда студент имеет возможность увидеть, то есть провести вычислительный эксперимент, то есть посмотреть, а сколько же... То есть написать алгоритм и посмотреть при разных N и на разных типах массивов, то есть вот, скажем, у нас встроены четыре типа массивов, но он может выводить свои. Скажем, массив, который случайным образом генерируется, массив, который, скажем, имеет горбики, ну там, где плохо работают быстрые сортировки, массив, который уже отсортирован, и массив, который отсортирован в обратную сторону. И он имеет возможность, выбирая из коллекции, либо создавая собственный алгоритм поиска и сортировки, на разных типах массива имеет возможность провести вычисление и сделать вывод относительно того, что это. n куб, n квадрат, n логарифм, n по основанию 2. То есть создан инструмент, который позволяет студенту заходить в эту среду, причем это среда вебовская, в рамках этой вебовской среды проводить вычислительный эксперимент, строить гипотезы, строить соответствующие графики и делать выводы относительно эффективности, относительно того, с какого N, грубо говоря, это начинает работать тот или иной алгоритм, так как он написан, то есть там, N квадрат или N логарифм, N по основанию 2. Ну и помимо этого, в эту среду, я это сейчас отмечать не буду, это не есть главное сейчас в моем выступлении, и помимо этого важно то, что встроена система, при которой мы имеем возможность тестировать студентов, то есть студенты пишут алгоритмы, тут же автоматически отсылается на сервер, чекится этот алгоритм, прописывается в журнал результаты, и студент имеет возможность видеть а, верификацию. А очень просто, он его компилирует, подставляет тесты, понятно или нет, получает результаты, сравнивает их, в том числе и по времени. Понятно, да? Ну так как это, кстати, делается на всеукраинских олимпиадах э, по программированию. Mm. <coughs> ну вот, вот короткое такое вступление к этому всему. А дальше я буду. Таким образом, э, концентрация идет. То есть мы уходим от языка и конструкции языка, мы переходим все-таки к изучению организации структур данных, способа обработки и э, проблемы эффективности. Я тогда это как бы уже... Э, э, дальше, Дальше вот эта модель, каким образом, то есть мы, создается инструмент, который позволяет реализовать вот модель, которая представлена на этом слайде. Идем дальше. А, вот это интегрированная среда, таким это интегрированная вебовская среда. Вы можете зайти на сайт нашего университета, зарегистрироваться в этой среде, собственно говоря, в ней работать, как и любой студент или преподаватель. Она имеет начальный пассивный, библиотека, коллекции, средовище демонстрации программ, библиотека. Вот а, это важная вот, вот эта та штука, о которой я говорил, когда можно либо с коллекции, которая встроена, либо с со, собственной коллекции написать любой алгоритм, увидеть, как он работает. Да? А, и причем это честная вещь, то есть это не только, там, грубо говоря, те алгоритмы, которые написаны, но и можно прописывать свои. Сейчас мы все это видим. Соответствующая библиотека задач для самостоятельной работы и для контрольной работы. И а, вот, а, вот последняя вещь, о которой я сейчас сказал. Идем дальше. Таким образом, это вот экранные и формы, которые демонстрируют то, что сейчас было перечислено. Вот. Идем далее. Таким образом, объектом есть алгоритм кошек это сортование элементов. Мы считаем, что это центральная вещь а, в этом курсе. И а, основные показатели, по которым мы а, работаем. Это время, это память, это стойкость, это а, поведение. И, ну, вот не знаю, мы по-украински переводили мажорованность. Я думаю, что, наверное, правильно перевели с русского языка эту вещь. Сейчас, одну секундочку. Да. В методике, в методике мы ориентируемся вот на соответствующее определение. И, наконец, это я просто рассказывал, идем дальше. Переходим. У нас есть соответствующая коллекция системы алгоритмов для удобства. То есть она встроена и постоянно дополняется. Из кнута взято ну, из разных других источников. То есть там достаточно много этих алгоритмов и то, что я говорил по массивам. Причем эти массивы вы можете вводить самостоятельно, поэтому еще раз повторяю. Но мы выделили 4 просто для удобства, те, о которых я говорил. Идем далее. Вот, доходим до следующего кадра. Стоп, Владик, не торопись. С этого кадра мы... То есть мы можем из среды это делать, но сейчас мы подготовили авишку, которая, я ее буду комментировать, которая покажет, как работает эта среда, как работает этот инструмент. Владимир, запускаем.